Ой-ой-ой, ну ты мне штанишки тут. Ой, на ногу мне легла. Какая. Макс, это ты уроки делаешь? Кто тут храпит? Вот товарищ храпит. Ку-ку, кто храпит? Соня такой, да? Соня тут храпит на диване. Ласка. Ты мне на ногу легла. Тепленькая такая. Вон Путин греется у камина. А этот товарищ тут ждет. Что-то они такие раз вокруг ласки. Вы что задумали, а? Я вам тут покажу, где раки зимуют.